Секатор с храповым механизмом. Одним из основных принципов правильного ухода за садом является обрезка деревьев, кустов, цветов. Данная процедура предполагает проведение санитарной обрезки, удаление сухих, больных веток, устранение загущенности, а также декоративной стрижки. Формирование кроны способствует омоложению насаждений. Качественную обрезку невозможно провести без правильно подобранного инструмента. Самым удобным и практичным приспособлением для выполнения садовой стрижки являются садовые ножницы, секатор. Благодаря популярности и высокому спросу среди потребителей, модификация секаторов постоянно развивалась, появлялись новые разновидности, отличающиеся по строению и принципу работы. К сведению, в зависимости от сложности проводимых работ, различают два основных типа механических секаторов – плоскостные и контактные. В основе действия плоскостных вариантов инструмента лежит модель работы обычных ножниц. Применяется данный тип секаторов для обработки молодых пагонов. Для такой обрезки не нужны большие усилия, срезы получаются гладкие, деликатные, не повреждаются ветки. Для более серьезной работы удаления сухих крупных веток, формирующей обрезки, используются контактные секаторы. Данный тип инструмента представлен несколькими известными видами: обводным, с наковальней, с храповым механизмом. Последний вариант – достаточно интересное приспособление, заслуживающее более детального изучения. Особенности секаторов с храповым механизмом. Основное отличие и особенность данного инструмента заключается в уникальном механизме для обрезания веток – храповике. Такая система известна под названием трещотка, благодаря характерному трескучему звуку, который издается при работе. Чтобы определить преимущества данного инструмента, нужно разобраться, что такое храповый механизм в секаторе. Секатор с храповым механизмом. Принцип действия храповика заключается в поэтапном сечении ветки. Садовод сжимает ручки секатора. Как только одного усилия становится недостаточно для полной обрезки и лезвия останавливаются, пружина откидывает ручку инструмента в исходное положение, и процесс зажима повторяется. Таким образом, усилие, необходимое для среза ветки, разделяется на несколько приемов, значительно сокращая затраты сил. Благодаря тому, что лезвия во время возврата ручки в исходное положение остаются статичными, срез получается ровным, без зазубрин. Кроме того, гораздо меньше изнашивается само приспособление. На заметку, с помощью секатора садового с храповым механизмом не составит труда справиться с ветками до 3 см восточной долготы диаметре. Характеристики секаторов с храповым механизмом. Главной характеристикой данного инструмента выступает возможность с легкостью справляться с той работой, которая требует приложения больших усилий при условии ее выполнения классическим секатором. Лезвие трещоточного приспособления изготовляется из высококачественного материала, титана или углеродистой стали. Ручки могут быть пластмассовые, деревянные, из стекловолокна. Инструменты, в зависимости от моделей, отличаются размером, весом и формой. Это положительная тенденция, потребитель может выбрать оборудование, наиболее удобное, соответствующее нужным критериям. Секатор с храповым механизмом предназначен для выполнения сложных садовых работ, обрезка крупных и сухих веток толщиной до 3 см. Формирование кроны, нарезание черенков, укорачивание корней. Такой тип секатора необходим для работы в больших садах и плодопитомниках. Но, несмотря на все плюсы инструмента, существуют некоторые особенности, которые следует изучить перед тем, как его приобретать. Секатор с храповым механизмом имеет свои преимущества и недостатки. Недостатки приспособления с храповым механизмом: неудобно обрезать тонкие и молоденькие пагоны. Лучше не обрезать ветки больше 3 см восточной долготы диаметре, можно повредить инструмент. Для такой обработки используется сучкорез. На работу уходит значительно больше времени, чем при использовании обычного секатора. Инструмент довольно дорогостоящий, учитывая сложный механизм и высокое качество материала. Чтобы не возникало подобных неудобств во время садовых обработок, садоводы рекомендуют использовать несколько видов секаторов. В результате каждый инструмент имеет свой участок работ, экономится время и силы, повышается качество обрезки. Как выбрать качественный инструмент? Выбор качественного секатора, в том числе и с храповым механизмом, базируется на основных критериях качества инструмента. Индивидуальное соответствие. Соответствие объемам и сложности работы. Главное правило правильного выбора приспособления: оценивается качество механизма и сборки инструмента.
Для этого секатор проверяется в движении. Во время зажима и возврата пружины в изначальное положение не может быть никаких препятствий или трения. Механизм должен быть хорошо смазан и работать четко. Проверяется острота и качество лезвий. Качественное лезвие производится из твердой стали или титана. Ножи из мягкой стали быстро стачиваются, края заминаются. Кроме того, лезвия нового инструмента характеризуются абсолютной гладкостью, без бугорков, зазубрин, шероховатости. Для большей долговечности и работоспособности ножи обрабатываются специальным тефлоновым покрытием, оно защищает металл от коррозии и делает срез более гладким. Интересно, лучшим вариантом для секатора с храповым механизмом считаются титановые лезвия, они очень прочные, легкие и хорошо очищаются. Оценивается качество заточки ножей. Новые лезвия должны быть правильно заточены, от этого зависит качество работы и долговечность инструмента. Подбираются инструменты с крепкими и удобными рукоятками. Ручки секатора испытывают большие нагрузки, поэтому должны быть достаточно мощные, но не очень тяжелые. Кроме того, рукоятки следует выбирать удобные для руки, чтобы не образовались мозоли. Самым оптимальным вариантом считаются ручки из прочной пластмассы или стекловолокна со специальными резиновыми накладками. Инструмент с храповиком должен быть оснащен еще и защитной дугой. Кроме перечисленных критериев, опытные садоводы рекомендуют подбирать секатор, исходя из индивидуальных особенностей. Инструмент в первую очередь должен быть удобный. Если с первой пробы, еще при покупке, приспособление показалось неудобным или управлять им сложно, то, скорее всего, ситуация не изменится и при дальнейшем пользовании. Еще один интересный совет – желательно обращать внимание на расцветку ручек. Лучше отдавать предпочтение ярким окраскам, инструмент имеет особенность теряться, так его легче будет найти. Правила работы с секатором-трещоткой. Основные правила эксплуатации секатора с храповым механизмом заключаются в поддержании инструмента в рабочем состоянии и правильно определенном участке работы. Принципы работы с секатором-храповиком: тщательная очистка лезвий после каждого использования инструмента, регулярная смазка движущихся частей механизма, регулярная заточка ножей, обработка лезвий дезинфицирующим средством перед использованием секатора, контроль над положением защитного фиксатора. Следует помнить, данный инструмент эффективный при обработке крупных веток и санитарной обрезки. Работа секатором с храповым механизмом с тонкими погонами будет требовать дополнительных усилий и займет больше времени, чем работа с другим видом секатора. Производители часто дополняют инструмент разнообразными функциями и приспособлениями, о которых следует узнать заранее. Обратите внимание, залогом качественной и долгой службы секатора является изучение инструкции к инструменту и ее выполнение. Лучшие модели. Среди разнообразия производителей, марок и моделей садовых секаторов с храповым механизмом сложно сориентироваться даже опытному садоводу. Положительными отзывами и хорошим качеством выделяется несколько известных моделей. Секатор Траум. Профессиональный инструмент. Характеризуется высоким качеством округлого лезвия из углеродистой стали, покрытой тефлоном. Оснащен секатор упорной наковальней, удобными ручками с резиновыми кожухами и защитной дугой. Секатор Уинкот. Секатор тайванского производства. Выделяется компактностью, небольшими размерами, вес 250 г. Длина 20 см, отлично подходит для новичков. Характеризуется острыми самозатачивающимися лезвиями из качественной стали с тефлоновым покрытием. Благодаря изогнутой, секирообразной форме режущего элемента, с легкостью можно обрезать ветку толщиной 24 мм. Корпус сделан из алюминия, ручки оснащены термопластичной резиной петлеобразной дугой. Хорошим дополнением является предохранитель, который включается, блокируя секатор одной рукой. Секатор Гринда. Мощный полупрофессиональный секатор. Удобный, легкий, надежный инструмент. Предназначен для обрезки веток до 2 см диаметром. Лезвие выполнено из закаленной углеродистой стали с антикоррозийным покрытием. Легко очищается с помощью кисточки, которая вложена в рукоятку. Благодаря легкому алюминиевому корпусу и удобным резиновым накладкам инструментом комфортно управлять и работать на протяжении длительного периода. Особенностью секатора является приспособленность к работе левой и правой рукой. Секатор «Красная звезда». Качественный секатор, важным преимуществом которого является возможность обрезки как крупных веток толщиной около 2,5 см, так и тоненьких прутиков.
Лезвие сделано из хромированной углеродистой стали, рукоятки из магнезиевого сплава, оснащены защитным эфесом и рифленым пластиком. Наковальня гнутой формы, с нейлоновой вставкой. Инструмент дополнительно оснащен пропитанной маслом губкой для очистки и смазки секатора после работы. Секатор Green Apple. Усиленный секатор тайваньского производства. Подходит для обрезки веток толщиной до 20 мм. Вес секатора 270 грамм, длина 20 см, лезвие стальной, длиной 5 см, покрытое грязеотталкивающим веществом. Корпус выполнен из литого алюминия, предохранитель расположен под большой палец для комфортного использования. Секатор с храповым механизмом – хороший помощник как для профессионалов, так и для любителей-садоводов. Для того, чтобы использование инструмента принесло максимум пользы, а работа была комфортной и качественной, следует изучить особенности конструкции и условия применения данного секатора. Какое приспособление наиболее удобное и эффективное, каждый потребитель должен решать сам, исходя из индивидуальных особенностей и предпочтений. 00 Volt Article Rating.